Итак, друзья мои, я безумно рада приветствовать вас во второй части мастер-класса по созданию чудесного браслетика. И сейчас мы с вами научимся делать вот такой вот поясочек. Для этого нам необходимо будет использовать все те же цвета, которые мы использовали в предыдущей части мастер-класса, плюс еще два оттенка зеленого. В моем случае это салатовый светлый, не знаю, сейчас передает камера, немножечко все-таки есть искажение, но тем не менее он светлый, такой ярко-салатовый и темно-зеленый. Итак, нам необходимо вывести иголочку с вот этой вот бисеринки, видите? Дальше мы набираем одну бисеринку сейчас я подвину бисер так что было удобно одну бисеринку черную и две бисеринки зеленых салатовых точнее и проходим иголочкой через вот эту бисеринку среднюю с набора по 3 подтягиваем. Далее набираем две бисеринки салатовых и одну бисеринку черную и проходим иголочкой через вот эту черную бисеринку вторую с набора по 3. Подтянули далее проходим иголочкой через черную бисеринку, пропуская ту, с которой выходит ниточка. Только через черную, одну единственную. Дальше набираем две салатовых бисеринки, подтягиваем их ближе к украшению. Пропускаем первую, через вторую и вторую, вот эту, проходим иголочкой. Вот так вот. Подтягиваем. Набираем темно-зеленую, салатовую и опять темно-зеленую. И проходим иголочкой через вот эту салатовую бисеринку последнюю. Подтягиваем. Далее, друзья, набираем 4 бисеринки зеленого, точнее салатового цвета. Раз, два, три, четыре. Вот они. Подтягиваем их ближе к работе. Пропускаем первую через две идущих после нее. Проходим иголочкой подтягиваем. Ой, нужно еще лучше подтянуть. Помните, что то, насколько хорошо вы затягиваете, настолько хорошо будет держать форму сам браслетик. Дальше набираем одну зеленую и две салатовые. Проходим иголочкой через вот эту салатовую. Подтягиваем. Дальше набираем две бисеринки салатовых. И одну зеленую. И проходим иголочкой через так называемую уголковую бисеринку. Вот она, та, которая была у нас на уголочке. Дальше, друзья, набираем 4 бисеринки. Раз, два, три, четыре. Подтягиваем ближе к работе. Пропускаем первую. И через две идущих после нее проходим иголочкой. Подтягиваем. Далее набираем одну бисеринку зеленую и две бисеринки салатовых. Проходим иголочкой через вот эту салатовую бисеринку. После чего набираем 3 салатовых. Раз, два, три. И проходим иголочкой через следующую, последнюю салатовую бисеринку. Подтянули. Дальше, друзья, набираем две бисеринки салатовых и одну зеленую. И проходим иголочкой через вот эту салатовую уголковую бисеринку. Дальше набираем 4 бисеринки салатовых и, точнее, не 4-5 бисеринок салатовых. Раз, два, три, четыре, пять. И проходим иголочкой через вот эту салатовую бисеринку, которая у нас находится зеленой подтягиваем набираем одну бисеринку черную и две бисеринки зелен салатовых раз два проходим иголочкой через вот эту бисеринку салатовую подтянули дальше набираем три бисеринки точнее две бисеринки салатовых Набрали 2 бисеринки салатовых и одну черную, и проходим иголочкой через вот эту вот зелену, салатовую бисеринку. После чего набираем 3 бисеринки салатовых, 1, 2, 3, и проходим иголочкой через так называемую уголковую бисеринку. Подтягиваем. Дальше, друзья, проходим иголочкой через две салатовых бисеринки, не задевая ту, с которой выходит ниточка. Набираем одну бисеринку черную и две бисеринки салатовых. И проходим иголочкой через вот эту салатовую бисеринку. Подтягиваем. Дальше набираем одну зеленую, одну салатовую и одну зеленую. И проходим иголочкой через вот эту салатовую бисеринку. Дальше, друзья, набираем 2 бисеринки салатовых и одну бисеринку черную. Проходим иголочкой через вторую бисеринку, вот эту, видите, подтягиваем. После чего возвращаемся через вот эту черную бисеринку. Подтянули. Набираем 2 бисеринки салатовых, подтягиваем их. Пропускаем первую через вторую и вот эту вторую проходим иголочкой. Подтягиваем. Набираем одну зеленую и две салатовых. Раз, два. Проходим иголочкой через салатовую бисеринку. Дальше набираем две бисеринки салатовых и одну зеленую. Проходим иголочкой через вот эту салатовую последнюю набираем 4 бисеринки, раз, два, три, четыре, подтягиваем, пропускаем ту, с которой выходит ниточка, через две идущих после нее проходим иголочкой, потянули, набираем одну зеленую и две салатовых, проходим иголочкой через вот эту салатовую, после чего набираем черную, розовую и черную. Проходим иголочкой через вот эту бисеринку салатовую. подтягиваем, Далее набираем 2 салатовых. Раз, два. И одну, точнее, да, и одну зеленую. Вот она. Проходим иголочкой через так называемую уголковую бисеринку. Потянули. Дальше набираем 5 бисеринок салатовых. Раз, два, три. 4, 5. Проходим иголочкой через вот эту вот салатовую бисеринку. Подтягиваем. Дальше, друзья, набираем одну бисеринку черную и две бисеринки розовых. Раз, два. Проходим иголочкой через вот эту розовую. Подтянули. Дальше набираем две бисеринки розовых: раз, два и одну черную. Проходим иголочкой через вот эту салатовую бисеринку. Мне нужно высыпать немножко салатового бисера, а то он закончился. Дальше набираем три салатовых бисеринки: раз, два, три. Проходим иголочкой через вот эту салатовую. Дальше, друзья, возвращаемся через две бисеринки, пропуская ту, с которой выходит ниточка. Набираем одну бисеринку черную и две бисеринки розовых. Проходим иголочкой через вот эту розовую бисеринку. Дальше набираем три бисеринки светло-фиолетовых. Проходим иголочкой через последнюю салатовую. Подтянули. Дальше набираем 2 бисеринки розовых. Раз, два. И одну бисеринку черную. Проходим иголочкой через вот эту салатовую бисеринку. Подтянули. Возвращаемся обратно через черную, пропустив ту, с которой выходит ниточка. Дальше набираем 2 бисеринки. Розовых, извините я уже заговариваюсь, проходим, пропускаем первую, проходим иголочкой через вторую и вот эту вот розовую бисеринку. Потянули. Дальше набираем 3 бисеринки светло-фиолетовых. Проходим иголочкой через вот эту центральную светло-фиолетовую бисеринку. Далее набираем 3 бисеринки светло-фиолетовых и проходим иголочкой через вот эту розовую бисеринку. После чего набираем 4 бисеринки розовых. Раз, два, три, четыре. Подтягиваем ближе к работе. Пропускаем первую, через две идущие, после нее проходим иголочкой. Подтягиваем. Дальше, друзья, набираем 3 бисеринки светло-фиолетовых. Раз, два, три. Проходим иголочкой через вот эту вот бисеринку. Потянули. Далее набираем одну бисеринку. Темно-фиолетовую, одну черную и одну фиолетовую темную. Проходим иголочкой через вот эту бисеринку. Подтянули. Далее набираем 3 бисеринки светло-фиолетовых. Проходим иголочкой через вот эту уголковую бисеринку. Подтягиваем. Набираем 4 бисеринки розовых. Раз, два, три, четыре. И одну бисеринку. Э, Светло-фиолетовую проходим иголочкой через вот эту вот светло-фиолетовую бисеринку подтянули ой, и тут я ошиблась. Нам нужно было набрать просто 4 бисеринки: светлые розовых и пропустить первую через две идущих после нее пройти иголочкой подтягиваем дальше набираем три бисеринки фиолетовых светлых проходим иголочкой через вот эту бисеринку подтягиваем дальше берем одну фиолетовую и две черных проходим иголочкой через черную бисеринку Далее набираем 2 черных и 1 фиолетовую. Проходим иголочкой через вот эту светло-фиолетовую. Подтягиваем. Дальше набираем 3 бисеринки светло-фиолетовых. Проходим иголочкой через вот эту уголковую розовую бисеринку. У меня опять закончился. На этот раз светло-фиолетовый. Вот он. Дальше набираем 4 бисеринки розовых. Раз, два, три, четыре. И одну бисеринку светло-фиолетовую. Проходим иголочкой через вот эту светло-фиолетовую бисеринку. Подтягиваем. Далее набираем одну бисеринку фиолетовую, светлую, точнее две бисеринки светло-фиолетовых и одну темную. И проходим иголочкой через вот эту черную дальше набираем три черных бисеринки, раз, два, три, проходим иголочкой через вот эту бисеринку черную, подтягиваем. Далее набираем одну фиолетовую и две бисеринки светло-фиолетовых, проходим иголочкой через вот эту бисеринку, подтягиваем. Дальше набираем одну светло-фиолетовую и две бисеринки розовых, раз. И два проходим иголочкой через вот эту последнюю розовую бисеринку. Возвращаемся обратно через две вот этих светло-розовых, которые только что набрали. Пропустив при этом первую бисеринку. Дальше, друзья, набираем две бисеринки розовых, раз, два. И одну светло-фиолетовую. Проходим иголочкой через вот эту бисеринку. Потягиваем. Далее набираем 2 светло-фиолетовых и одну фиолетовую. Проходим иголочкой через вот эту вот черную бисеринку. Дальше набираем одну бисеринку фиолетовую и 2 светлофиолетовых. Проходим иголочкой через вот эту светло-фиолетовую. Подтягиваем. Набираем одну бисеринку светло-фиолетовую и две бисеринки розовых. Проходим иголочкой через вот эту розовую подтянули возвращаемся обратно через 2 розовых дальше набираем 2 бисеринки розовых 1 2 и 1 фиолетовую проходим иголочкой через вот эту бисеринку светло-фиолетовую подтягиваем далее набираем 3 бисеринки фиолетовых светлых проходим иголочкой через вот эту светло-фиолетовую Далее набираем одну светло-фиолетовую и две бисеринки розовых. Раз. Два. И проходим иголочкой через вот эту розовую бисеринку. После чего возвращаемся обратно через вот этих две розовых. Дальше, друзья, набираем две розовых и одну светло-фиолетовую. Раз. И проходим иголочкой через вот эту вот светло-фиолетовую бисеринку. Дальше набираем одну светло-фиолетовую и две розовых. Одна, вторая. Проходим иголочкой через вот эту розовую бисеринку. И на этом наша вторая часть данного мастер-класса будет закончена. Мы с вами встретимся в следующей третьей части и сделаем вот этот вот а, ремешок до конца, который идет уже на убавление. Поэтому до новой встречи в новых видео.